Приветствую всех. Впервые на Ютубе хотел бы поделиться такой проблемой. Я думаю, не открою, как говорится, Америку. Это дребезг руля Kia Rio 3, который, да, скажем так, встает на пути у большинства людей, кто владеет этим чудным аппаратом. А дело в том, что началось, как и у всех, купил машину, вроде бы вот была, скажем, Жигули, да, после Жигули прям летал в облаках, как было классно, замечательно, потом покатался, понял, что что-то не так, то есть едешь по гравике, соответственно, руль прыгает, такое ощущение, что сейчас укатится куда-то перед машиной. Вот, и читал отзывы, что кто что пишет, кто говорит, что это нормальное явление, что дилер ссылается на то, что это конструкция такая, то есть, ну, покатался, потом, ну, не может быть такого, ну, как так-то, вот у меня у знакомого Рапид, то есть езжу, смотрел, спрашиваю, как у тебя, да нормально все, ничего там, нигде ничего не проезжаю, никаких там дребезгов нет, а тут такая ситуация получилась. Ну, что поделать, стал сам понемножку постепенно залезать в эту всю систему, посмотреть, что в чем дело. То есть слышу, что есть у нас телескопический рулевой кардан, да, есть еще скользящего типа, а есть неподвижного. То есть у меня стоит неподвижного типа, вот, то есть, ну, не знаю, как это изначально. Говорят, что якобы скользящего лучше, хотя, да, скользящего типа, он, скажем, скользит, да, из-за чего? Из-за того, что там вылет руля имеется на рестайлинговых машинах. Но опять же, слышу, что якобы, то есть намного лучше, когда не ну, как он, скажем, фиксированного типа, то есть меньше соединений всяких, да, чем больше соединений, которые плавающих, тем больше возможности появления люфтов. То есть в какой-то степени согласен с этим, потому что можно понять. Вот, ну, ладно, то есть стал смотреть, проверять, считал, что это, думаю, рейка, поехал значит, на осмотр рейки, сказали, ребята, все нормально, у тебя, типа, умер карданчик. Ну, поехал домой, разобрал его, посмотрел, разобрал его, значит, точнее, перед разбором зажал пассатижный вал, стал крутить туда-сюда, руль начал ходить. То есть люфт руля, соответственно, то есть как-то, не скажу, что маленький, не скажу, что большой, но был. То есть, соответственно, вот, разобрал, заказал предварительно, значит, крестовину GMB, то есть одна пришла крестовина, поставил и разобрал. Сразу момент такой, опять же, кто будет касаться этого, кто будет делать. То, что касаемо крестовин и рулевых вот этих вот карданчиков, да, я, значит, смотрел видео, тоже один рассказывал, что якобы вытаскивал, прессовал, то есть и все остальное нормально. Все сразу скажу, кто будет менять, то есть крестовины и кто будет карданчики менять, вот эти вот входные отверстия, посадочные места одноразовые, сразу объясню, в чем суть. То есть, потому что если вы прессовываете назад следующую крестовину, то все, то есть она держаться там не будет вообще никак, потому что металл мягкий, то есть либо его варить, как я сделал, то есть взял и по колхозному, то есть на сварку посадил, нормально все получилось, побольше смазки набить туда и все, то есть и со всех сторон, четырех сторон я прихватил, держится, и второй то же самое, то есть там и там, вроде нормально, то есть, вот, и фигня, короче, такая, поставил, такая же самая фигня, то есть у меня в чем суть, у меня начинаю разгоняться, у меня появляется вибрация, то есть я уже ездил на шиномонтаж, там, наверное, 3 уже поменял, все говорят, нормально у тебя все, то есть и вот разгоняя 120, где-то 125 появляется вибрация руля, то есть, соответственно, вот, стал смотреть, а у меня, короче, люфт руля сам по себе, то есть даже уже не карданчик, а просто уже выше, в колонке в этой, то есть появляется, зажимаю пассатижами, то есть вал на месте стоит, а люфт происходит туда-сюда. Что делать? Разобрал колонку. По сути, там в колонке сложно нет ничего. Сбираешь ее, то есть стоит она из двух половинок, вот, входят шлицы один другой, и есть там два подшипника, то есть побольше, поменьше. Вот, дело в том, что уже все разобрал полностью, уже в тиски зажал, стал смотреть и понял, откуда люфт. То есть люфт, он происходит как? Это физика, да, соответственно, то есть крутишь туда-сюда, из-за того, что там вот подшипники, получается, на одной, скажем, на одном полувалу и на другом полувалу, то есть как раз на одном побольше, другой поменьше. И там, где побольше, соответственно, подшипник этот, то есть я уже зажал его, как я сказал, значит, вал, поставил руль,
пробовал, крутил. То есть в чем суть? Там сам по себе подшипник, почему-то он ходит там ходуном, то есть, видимо, может быть, разбился, может быть, брак уже изначально. То есть из-за этого он так, получается, крутится, и из-за этого дает, как будто он люфтит. То есть крутится. На самом деле он просто туда-сюда ходит. И руль из-за этого, то есть вот так вот он видоизменяет свое, скажем, оборот свой и выдает на выходе, якобы он крутится. То есть, ну, заказал в магазине, посмотрел, подшипник такой, стоит 300 рублей, тут у нас, вот, там 6, 6004 22Б. Заказал, все, приехал туда, ну и заказал 6004 22. Вот, приехал, стал разбирать, разобрал, стал вставлять, не вставляется. То есть, почему? Потому что вот 22Б как раз оно, видимо, что-то, наверное, повлияло. Вот. Хотя он там, скажем, мне сказали, что да, он в магазине в этом, что якобы размеры определенные, то есть стандартные, вот, не влез. Ну, вот, в чем суть. И поэтому, получается, мне кажется, что это дело в подшипнике, то есть, но найти его я не могу сказать, опять же. То есть, попробовал, я закернил, подстучал, рейку эту, ой, не рейку, а колонку подстучал, то есть более посильнее, чтобы он держался подшипник. То есть какое-то время, что примечательно, поставил, покатался, наверное, день. И я был рад, то, что люфт пропал. Оказывается, он прижало, какое-то время поездил, по кочкам опять разбилось. То есть в чем суть, сразу скажу, рулевая колонка, металл, который там все сделано, там настолько все сыромятина, настолько одноразовое, что просто там все ходуном ходит, подшипники, карданчики вот эти, то есть это просто все одноразово. Удивлен, конечно, вообще до безумия, то есть как так можно вообще, зачем так делать? Поэтому, не знаю, до сих пор сейчас решаю проблему, не могу решить. Вот этот люфт, он немножко уже начинает напрягать. То есть по кочкам ездишь, он прыгает, мало того, что сам по себе это, а внутри, соответственно, отдает оттяг от наконечников, так он еще плюсует люфт этот, и вообще в идеале получается, конечно, проблема. Вот, и я не знаю, конечно, что делать. Я хотел на разборе колонку рулевую, но не готов сказать. Почему? Потому что я не знаю. Я читал, что якобы колонки рулевые, они все идут уже, скажем, идентичные, одинаковые. То есть, и что, получается, купить кота в мешке, поменять одну на другую, то есть, нет гарантии того, что покупать новую, как-то особо не знаю. То есть, может быть, у кого-то кто-то решал эту проблему вот так, но я еще раз считаю, что дело вот либо в подшипнике в этом, то есть, потому что он разбивается, из-за этого происходит стук. То есть, либо, ну, не знаю, читал, что кто-то подтягивает это все, там люфт она стучит. Это все, да, я тоже подтянул, я выбил тот, там тоже сыромятина, сразу скажу, выкидываете те болты, которые стоят, которые держат вот эту лапку фиксации руля, это все одноразовое. Я крутил, у меня аж вылетел все, лопнул. Я купил новый болт, прям такой закрутил, нормально. То есть, да, пусть по колхозному, да, без лапки, зато он у меня держится, ходуном не ходит. То есть, я точно знаю. Вопрос вот именно вот в этом. То есть, сам вал рулевой, он ходит в колонке. Поэтому такая ситуация получается, опять же, может быть, кто-то сталкивался, может быть, кто-то подскажет, как лучше, то есть, интересует рулевая колонка, она вот в рестайлинговом, э, может быть, она действительно другая уже, то есть, вот у меня 13-го года, да, там, я не знаю, рестайлинг пошел после 15-го, может быть, другая, если другая, подскажите тогда, какой артикул, то есть, хотя бы какую взять, может быть. Вот, по поводу, еще раз говорю, карданчика, не готов сказать, говорят, что якобы, если ставить на фиксированного типа, то пропадает стук. Ну, я думаю, это все временно, потому что, еще раз говорю, что это шлицы, они ходят ходуном, да, то есть, а где есть движение, тем в скором времени начнется образовываться вот это биение, скажем, друг об друга, и люфт будет появляться. Поэтому я сторонник того, чтобы карданчик был фиксированного типа, то есть он не будет крутиться, то есть он не будет стучать. Все, что самое главное, если он там заварить еще, то прям будет сидеть прям, да, колхозно, но зато ты знаешь, что он у тебя не отвалится ничего. Вот, поэтому если какие-то у кого-то предложения есть, напишите, может быть, какие-то подсказки, то есть, не знаю, конечно. Еще раз повторюсь, удивлен, конечно, удивлен. Никогда больше не буду брать подобные. Хотел 4-й Рио, такая же самая ситуация на них. Разочарован в Киеве, что в 3-м, что в 4-м, поэтому, как вариант, наверное, в следующий раз буду брать, наверное, Rapid. То есть Шкода считаю, что вот более-менее нормально там, ну, мое мнение, конечно. Вот, поэтому, если что, буду рад ответам, подсказкам, если что, заранее благодарен, спасибо.